Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Привіт вам з Києва. Коли почалася війна 24 лютого, ми перестали спостерігати дні тижнів, числа місяців. Всі ми зараз рахуємо дні війни. В Україні. І сьогодні 31 день війни. Ми впевнені і всі віримо, що Україна перемогла і буде повністю вільна від зла смерті. насильство и кожен з нас робить все можливе для цього зло оно не находится вот так просто в воздухе в виде какой-то субстанции в виде какой-то химической формулы или в виде атомов и электронов зло ничего не может сделать до тех пор, пока не сможет проникнуть в разум и сердце человека. А вот когда это происходит, вот тогда зло начинает воплощаться в этот физический реальный мир. И мы это все сегодня видим, что происходит в Украине. Помните, как Иисус одним людям в Евангелии сказал, Ваш отец дьявол, и вы хотите исполнять похоти отца вашего, ибо он был человекоубийца от начала. Вот оно, лицо врага. Вот мы видим сегодня подлинное лицо наших. Врагов. И еще Иисус говорил в Евангелии, что дьявол пришел украсть, убить и погубить. Но у него ничего не получится, потому что если мы верим Иисусу Христу, если мы дети Божьи, если мы сегодня доверяем Богу, Богу свою жизнь целиком и полностью, ну что он может сделать? Ведь Иисус уже на кресте победил зло дьявола, смерть. А нам лишь нужно доверить Богу свои жизни, чтобы Он их сохранил. Друзья, я приглашаю вас сегодня поразмышлять над Псалмом 10. В некоторых переводах в английском, в украинской Библии это Псалом 11. Давайте откроем кни книгу «Псалтырь, Псалом 10» и прочитаем начало Псалма. «На Господа уповаю, как же вы говорите, душе моей, Улетай на гору вашу, как птица? Ибо вот нечестивые натянули лук, стрелу свою приложили к тетиве, чтобы во тьме стрелять в правых сердцем». Когда разрушены основания, что сделает праведник, задается вопросом Давид. Согласно хронологии, Давид находится в это время на престоле, он царь в Иерусалиме, он живет в своем дворце, но у него появляется очень много противников, завистников. Завистников, его успеху, его царствованию. И э, вот эти вот враги подговорили старшего сына Весолома, чтобы тот свернул своего отца. И вот царю его, скажем, разведка доносит, что на него не просто замышляют нападения, а его хотят убить. И убить ночью. Но вначале он пишет, что ему советуют, его друзья улетая на гору, да, как птица, то есть ему советуют убежать, скрыться где-то в горах, в пещерах, чтобы этого не случилось, чтобы избежать смерти. И вот он так, так начинает. Он начинает со слов, что я прежде всего продолжаю уповать на Господа. То есть даже сейчас, когда может быть, вот я слышу эту новость ужасную, что меня хотят убить, я не собираюсь убегать. Вот в английском Переводе там хорошо написано слово есть "refugee". Я не хочу быть беженцем, я хочу оставаться дома у себя, хочу спать на своей постели. Это первое. А второе, он продолжает: "Ибо вот нечестивые натянули лук, то есть э, нечестивые приготовили свое оружие для чего? Чтобы во тьме стрелять в правых сердцем". Насколько это актуально? Вот эти слова, записанные Давидом для нас, живущих в Украине. Когда 24 февраля миллионы, миллионы людей в Украине проснулись от, на рассвете проснулись от взрывов ракет. Ракеты рвались в украинских городах. Вот я со своей семьей это отчетливо слышал где-то в 4.30 утра. И как можно каким словом можно это эту войну обозвать? ну сказать подло это будет очень мягко, гнусно, низко, ну, наверное тоже не совсем будет вот выразить ту эмоцию, скажем, или то, что мы с вами переживаем. и именно это то, что давид в своей жизни испытывал, на него хотели напасть именно ночью. я также слышал, как сравнивают эту войну России с Украиной, как э, Голиафа и Давида, что, мол, вот Голиаф – это супердержава, и Давид побеждает этого великана. Но я не нахожу никакого сходства, вы знаете. Вот прочитайте Библию эту историю, и мы видим, что да, Голиаф был великаном, э, ростом 2,70, весь в броне, но он днем вышел, армии стояли, написано по двум сторонам ферестемляне на одной горе, израильтяне на другой, а вот Голиаф выходит днем и говорит, давайте давайте просто вот так, кого-то дайте мне одного, чтобы мы сражались, зачем вот гибнуть вот это, этим всем ребятам этой армии, вот мы вдвоем сразимся, кто победит, тот и победит. То есть Голиаф э, ни на кого ночью не нападал и был таким, знаете, от, открытым, открытым, вот. Поэтому, возвращаясь сюда в текст, Псалом 10, мы читаем дальше, что пишет Давид. Третий стих. Когда разрушены основания, что сделает праведник? Задается вопросом Давид. Он говорит, когда враги готовы переступить через любую красную линию, что в войне не может быть вообще какого-то юридического поля, каких-то гарантий, страховок, логики. Вот как, типа, что хочу, то и делаю. Вот так мы видим эту войну. Вот захотел вот разбомбить, разбомбил. Разве в этом есть логика или правило? И Давид задается вопросом, да, что может сделать праведник? Но он продолжает, что может сделать. Господь во святом храме своем, Господь престол его на небесах. Очи его зрят, вежды его испытывают сынов человеческих. И далее он говорит, седьмой стих: ибо Господь праведен, любит правду, лицо его видит праведника. То есть к чему нас здесь призывает Давид и к чему можем научиться, что Бог все видит. Да, Бог испытывает нас, как испытывает. Он не посылает нам войну. Нет. Он испытывает нашу веру. что мы сегодня делаем, доверяем ли мы Ему своей жизни, и вообще кому мы доверяем? Он говорит, что я Он начинает псалом, что на Господа уповаю, и что престол, Он Боже, все видит, друзья. Давайте продолжать молиться за мир в Украине, за то, чтобы мы были свободны от всякого рода зла. И Христос для нас это все уже сделал. И напоминаю, что у нас для вас есть как подарок Библии. Вот Вся Библия украинской мовы, переклад Огиенко. Далее, переклад э, Турконяка. Библия. Просто напишите нам, свяжитесь с нами по Вайберу, и мы определимся, как вы можете получить эти Библии. Божьих благословений. До свидания.